Deuxièmement, qu'est-ce qu'une morale universaliste de la dignité? Второй пункт. Чем является универсалистская мораль достоинства? Troisièmement, qu'est-ce qui nous manque? И третий вопрос. Чего же нам не хватает? Rappelez-vous quand vous étiez enfant et que vous faisiez une course avec plus grand que vous. Вспомните, как вы были ребенком и вы ходили за покупками вместе с кем-то, кто вас старше. Les grands vous disaient, toi qui es petit, pars devant. Et vous, qu'est-ce que vous répondiez? Вам, когда вы были маленькие, говорили, ты маленький, иди вперед, проходи. И что вы на это отвечали? Non, je partirai au même point que vous. Нет, я не буду где-то там дожидаться или уходить вперед, я буду следовать вместе с тобой. Quand vous étiez enfant, vous aviez encore de l'honneur. Когда вы были маленьким, у вас еще была честь. L'honneur aime l'égalité dans le défi. Честь любит равенство в вызове. Un jour, vous avez quitté l'enfance. Но в один прекрасный день вы покинули детство. Et vous avez dit, je suis plus petit, j'ai le droit de partir devant. Вы подумали, но я меньше, чем сосед, я имею право пойти вперед. Vous aviez cessé d'être un noble, vous étiez devenu un bourgeois. Вы перестали быть аристократом, вы стали буржуа. Préférant la compensation à l'égalité. Вы предпочли компенсацию вместо равенства. Préférant la justice à l'honneur. Вы предпочли справедливость вместо чести. On aperçoit par là ce que peut être l'idée de l'honneur dans la mise en défi de sujets égaux. Мы можем помыслить, чем же является достоинство в момент, когда становится вызов между равными субъектами. Une égalité qui n'est pas celle du droit, mais qui est celle devant le danger. Равенство, которое проявляет себя не в ситуации справедливости, но в ситуации опасности. Равенство перед опасностью. C'est ce que Hegel nous explique dans le défi appelé dialectique du maître et de l'esclave. Это то, что Гегель называет вызовом в диалектике господина и раба. Que dit-il? Il dit le seul désir d'un homme, c'est d'être reconnu comme homme. Он говорит, единственное желание человека – это быть признанным в качестве человека. D'être reconnu comme homme par un homme, pas par un chien ou un escargot. Быть признанным человеком в качестве человека другим человеком, а не собакой или улиткой. Et comment est-ce que je fais reconnaître que je suis un homme? En montrant que je n'ai pas peur de la mort. А как я даю признать себя в качестве человека? Показывая, что я не боюсь смерти. Et voilà pourquoi Hegel pense que la situation humaine fondamentale, c'est celle de la lutte par laquelle l'homme affirme son humanité par le défi à l'autre et à la mort. Поэтому, как Гегель говорит, что проявляется достоинство? Тем, что человек бросает вызов перед лицом другого и перед вызовом смерти. Au fond, l'honneur consiste à mettre sa vie en danger. По сути, честь заключается в готовности поставить свою жизнь в опасность, рискнуть собой. J'en réalise un tout petit peu quelque chose quand je fais une conférence. Я совсем чуть-чуть понимаю это, когда решаюсь сделать публичное выступление. Je sais, je peux compter sur votre amitié. Я знаю, что я могу рассчитывать на вашу дружбу. Mais quand même, je m'expose. Но все-таки я открываюсь, представляю себя вам. Et il n'y a pas de situation humaine fondamentale dans laquelle on ne s'expose pas.
И не бывает фундаментально человеческого того, что на самом деле по своей природе человек неизмерим в количественном плане, он бесценен. C'est encore Malraux qui résume cela de façon saisissante en disant « Une vie ne vaut rien et rien ne vaut une vie ». Мальро удивительно это выражает, говоря о том, что жизнь ничего не стоит и ничто не стоит жизни. Alors, la reconnaissance de la dignité de l'homme passera, comme je l'ai dit en introduction, par un striptease qui fait qu'on va le déshabiller de toutes ses appartenances sexuelles, d'âge, de conditions économiques, etc. Таким образом, для того, чтобы понять, чем же по своей сути является достоинство, происходит своего рода раздевание субъекта, когда мы стараемся отбросить в сторону характеристики как второстепенные, какого он пола, какого возраста и другие признаки, по которым его можно определить. Puisqu'il s'agit de le reconnaître comme homme et non pas comme ayant tel ou tel sexe ou statut ou bien. Речь же идет о том, чтобы выразить его достоинство в силу того, что он является человеком, а не в силу того, что он такого или другого пола, определенного статуса или имеет какие-то другие характеристики. Qui va se charger de faire ce striptease? А кто возьмет на себя право осуществлять такой стриптиз? L'histoire de l'Occident, c'est que l'émergence des droits de l'homme correspond à l'émergence de l'État. Расцвет идеи прав человека на Западе совпадает с моментом расцвета государства. Curieusement, enfin c'est pas curieux, ça s'explique aisément, la pensée des droits de l'homme a rendu irremplaçable le rôle de l'État comme celui qui apparaissait comme la forme objective de l'universel. Удивительным образом, на самом деле не удивительным, этому есть объяснение, расцвет прав человека совпадает с вырастанием роли государства, поскольку именно государство начинает брать на себя право давать определенные характеристики человеку. Fukuyama le dit très bien dans La fin de l'histoire, l'État libéral rationnel évite d'avoir des duels, d'ailleurs ça a été ce contre quoi il a lutté, évite de prendre des risques, il me suffit de payer mes impôts et d'être fonctionnaire. Очень хорошо об этом говорит Фукуяма в своей книге «Конец истории», утверждая, что рациональное либеральное государство избегает дуэлей, избегает ситуаций, в которых человек рискует жизнью. Для существования достаточно платить налоги. L'État libéral rationnel permet la reconnaissance sans l'héroïsme. Рациональное либеральное государство позволяет признавать человека без героизма. Mais pour cela, il faut qu'il ne laisse dans la société que des individus sans autre appartenance que lui. Но для того, чтобы осуществилось такое признание, нужно свести всех людей к одинаковым характеристикам, которые будут совпадать. L'État qui se présente comme permettant de vivre ensemble, c'est un grand slogan en France, l'État qui se présente comme permettant de vivre ensemble va commencer par détricoter, défaire toutes les autres appartenances. Государство, которое утверждает как высшую ценность сосуществования, то есть жизнь вместе как высшее благо, старается ради реализации этой формы сосуществования уничтожить любые другие связи, существующие между людьми. Par exemple, l'appartenance familiale ou l'appartenance religieuse. Например, принадлежность человека к религии или принадлежность его к семье. Ainsi, tous les corps intermédiaires se trouvent laminés et il ne reste plus face à face que l'État et l'individu.
все опосредующие тела оказываются ненужными, упраздненными ради прямой связи, между которой ничего нету. Человек, индивид и государство. Nous avons eu récemment en France un ministre de l'Éducation nationale qui a trahi le secret. Недавно во Франции был министр образования, который выдал ненароком тайну такого хода идей. Car il a dit, l'école ne veut connaître que des individus et elle doit arracher l'enfant aux familles. Он сказал, школа хочет иметь дело лишь с индивидами, и она призвана вырвать детей из лона их семей. Oui. Cet enfant, arraché à sa famille, arraché à ses préjugés, aux religions de ses ancêtres, aux fidélités de la terre, sera libéré. Действительно, этот ребенок, вырванный из семьи, вырванный из предрассудков религии, вырванный из своей принадлежности к земле, окажется освобожденным. Mais en même temps, toutes les loyautés ont été défaites. Но в то же время всякие формы лояльности оказываются преданными. Il risque bien de ne plus être qu'un voyou. Он рискует стать негодяем. Voilà la difficulté. Вот главная трудность. D'un côté, la recherche de la dignité de l'homme conduit à l'émanciper de ses appartenances, mais d'un autre, l'émancipation des appartenances en fait quelqu'un qui n'a plus aucune loyauté. С одной стороны, вот главная проблема. С одной стороны, есть стремление освободить человека от всяких принадлежностей для того, чтобы сделать его по-настоящему свободным. С другой же стороны, наоборот, освобождение от всяких связей делает его безответственным к любой форме отношений. J'en viens donc à ma troisième partie. Est-ce pleinement satisfaisant et devant quelle situation nous trouvons? Я перехожу к третьей части. Действительно ли можем ли мы удовлетвориться таким порядком вещей и к чему мы движемся? On est désemparé devant les horribles et étranges attentats qui ont lieu en France. Мы безоружны перед ужасными и странными терактами, произошедшими во Франции. Alors on dit c'est l'islam, on dit c'est les immigrés, on cherche des raisons à des actes qui, d'une certaine manière, se veulent absurdes. Мы начинаем искать объяснения, как то это мусульмане или это иммигранты. Мы стараемся найти какие-то успокаивающие подтверждения, которые на самом деле на поверхности оказываются абсурдными. Je crois que ces attentats sont des attentats nihilistes. Я считаю, что природа этих терактов – нигилизм. Et que nous assistons à ce qui nous était promis, c'est-à-dire à l'alliance du nihilisme et du fanatisme. И мы присутствуем при том, что было уже нам обещано, предвидено, это союз нигилизма и фанатизма. Le nihilisme et le fanatisme ayant la même indifférence à la vérité. Нигилизм и фанатизм одинаково пренебрегают истиной. Mais répondant sans doute à des aspirations plus radicales que celles qu'accorde une société libérale. Но постараемся рассмотреть те вызовы, которые превосходят по своей сути контекст либерального рационального государства. C'est pour ça que hier j'ai insisté au cours d'un échange
sur le fait que les terroristes en France ne viennent pas spécialement de familles musulmanes ferventes, ne viennent pas de l'étranger, ils viennent de nos écoles. То есть не нужно казаться, что мир разделен на наших и не наших, есть разные ситуации. Вчера мы обсуждали, и я говорил о том, что большинство террористов, которые действовали во Франции, они выходцы из обычных семей, не семей каких-то воинствующих мусульман, они воспитывались в наших школах. Ces écoles leur ont appris à avoir de l'ironie à l'égard de toutes les loyautés. Mais qu'est-ce qu'elles ont donné en échange? И эти школы научили их насмехаться над любыми формами проявления уважения к какой-то принадлежности. И что остается? Du temps où la France se considérait comme une nation, elle pouvait arracher les Bretons, les Savoyards à leur tradition. Во времена, когда Франция называла себя нацией, она могла лишить жителей Британии или жителей Савойи их идентификации с краем родным. Mais le problème est que si on se montre encore capable d'arracher des enfants à leurs appartenances, on n'a plus rien à leur donner en échange. Но разница того времени с теперешним заключается в том, что если сейчас мы продолжаем вырывать детей из их идентичности, мы ничего не можем предложить им взамен. Et que les droits de l'homme ne suffisent pas à être une cause qui justifie les sacrifices. И в этом плане права человека не являются тем делом жизни, ради которого можно призывать их на пожертвование той идентичностью, которая у них есть. Vous le savez, Francis Fukuyama, dans son livre célèbre La fin de l'histoire, dit « L'histoire est finie, c'est-à-dire qu'il n'y aura plus de débat politique. » Вы знаете, в своей известной книге «Конец истории» Фукуяма делает заявление о том, что история закончена, больше не будет рассуждений или дебатов о политическом развитии. Il ne se trompe pas, il n'y a plus de débat politique, c'est-à-dire que même les pires tyrans tiennent le discours du régime rationnel libéral. И в этом плане он не ошибся. Действительно, политика остановилась, и мы видим, когда же тираны говорят на языке, принимая во внимание фактор существования либерального государства. Mais qu'il n'y ait plus de débat politique, c'est-à-dire plus d'histoire, ne signifie pas que les événements s'arrêtent. Но тот факт, что больше нету политических дебатов, то есть что история остановилась, не значит, что не продолжается событий. Je lis un passage, alors c'est celui-ci, je pense en 72. On soupçonne bien que certains hommes ne seront pas satisfaits jusqu'à ce qu'ils se prouvent eux-mêmes, par l'acte même qui a constitué l'humanité au début de l'histoire, ils risqueront alors volontairement leur vie dans une bataille violente, éprouveront alors à eux-mêmes et à leur entourage, sans l'ombre d'un doute, qu'ils sont libres. Мы и вправду подозреваем, что некоторые люди не будут удовлетворены до тех пор, пока самим себе не докажут, что предпринимаемые ими действия могут утвердить человечность как начало истории. Тогда они по собственной воле рискнут своей жизнью в жесткой битве и докажут самим себе и своему окружению, без всякого сомнения, что они свободны. Ils chercheront délibérément l'inconfort et le sacrifice, parce que la souffrance sera la seule façon disponible pour prouver définitivement qu'ils peuvent avoir une bonne opinion d'eux-mêmes, qu'ils restent des êtres humains. Они будут старательно стремиться к неудобству и пожертвованию, потому что страдание будет единственным известным им способом для того, чтобы окончательно доказать, что у них может быть хорошее мнение о самих себе, и что они остаются человеческими существами. La pensée moderne
n'oppose aucun obstacle à une future guerre nihiliste contre la démocratie libérale de la part de ceux qui ont été élevés en son sein. Современная мысль не исключает возможности будущей нигилистической войны против либеральной демократии, развязанной руками тех, кто в ней вырос. Voilà ce qui me conduit à l'idée qu'il y a dans un homme une exigence différente, plus haute que celle du respect et qui est au fond celle de l'honneur. Вот, поэтому мне кажется, что в человеке все же заложено желание нечто большего, чем достоинство, и я это выражаю в понятии чести. Et que la reconnaissance de droit n'y satisfera jamais. И признание права никогда не будет удовлетворять человека. C'est ce que dit Simone Weil, beaucoup cité dans ce colloque. Об этом говорит также Симона Вейль, которую постоянно цитируют на летнем институте. L'honneur est un besoin vital de l'âme humaine. Le respect dû à chaque être humain comme tel, même s'il est effectivement accordé, ne suffit pas à satisfaire ce besoin, car il est identique pour tous et immuable, au lieu que l'honneur a rapport à un être humain considéré, non pas simplement comme tel, mais dans son entourage social. Честь является жизненной необходимостью для человеческой души. Уважение, которое и так человеку дается в силу того, что он является живым существом, даже если оно действительно реализуется, недостаточно для того, чтобы удовлетворить его нужды. Потому что уважение для всех идентично, оно невыразительно. А в то же время, как честь имеет прямое отношение с человеком и проявляет его не просто в силу того, что он является человеком, но выделяет его в круге общественном. C'est ce que dit Charles Taylor, une dignité accordée également à tous n'a plus aucune valeur aux yeux de chacun. И как говорит Чарльз Тейлор, уважение, которое одинаковым образом дается каждому, ни для кого больше не имеет смысла. Il ne me suffit pas d'être reconnu comme un homme. Мне мало того, чтобы меня признавали в качестве человека. Le clochard a les mêmes droits que le milliardaire. Бедняк, бездомный, имеет те же права, что и миллиардер. Mais ça ne lui suffit manifestement pas. Но очевидно, ему мало такого признания. Un homme veut être reconnu pour ce qu'il fait. Человек хочет, чтобы его признавали в силу того, что он совершает. Et c'est pourquoi il y a un honneur du bon ouvrier, un honneur du soldat, un honneur du père de famille, du professeur, qui est dans l'excellence, mot que nous avons déjà vu hier, dans l'excellence de l'exercice de son activité. И поэтому можно говорить о чести главы семейства, или о чести хорошего рабочего, о чести человека, который реализует себя в какой-то форме и который, реализуя себя, стремится к совершенству, слово, которое мы вчера уже упоминали. То есть честь как стремление в деятельности. Dans l'amour, il y a à la fois la reconnaissance de l'autre et sa dignité. В любви есть одновременно признание другого и его достоинства. L'honneur donne la reconnaissance. Честь дает признание. La dignité mime l'amour, mais il n'est pas l'amour. Достоинство изображает из себя любовь, но не является ей. Il n'y a pas d'amour de l'humanité. Не существует любви к человечеству. Donc nous avons une dialectique à trois termes. Le respect ou la dignité, l'honneur ou la reconnaissance et l'amour.
Поэтому мы сталкиваемся с диалектикой, в которой есть три составляющие. Уважение или достоинство, честь или признание и любовь. Le philosophe Axel Honneth, dans ses travaux sur la reconnaissance, peut nous guider. Нам помогает разобраться в этом философ, в теме признания помогает нам разобраться философ Аксель Хоннет. La dignité, on va donc décrire la dignité, l'honneur, l'amour. Постараемся описать достоинство, честь и любовь. La dignité correspond à un droit de l'homme. Достоинство соответствует праву человека. Comme droit, elle peut être exigée. Как право, мы имеем право требовать его. Comme droit, elle ne définit qu'un devoir imparfait, car la réciprocité juridique du droit et du devoir ne fait qu'un devoir imparfait. И поскольку оно является правом, оно всегда остается вне соотнесенности с максимальной выраженностью, поскольку всегда есть минимальная планка реализации права. То есть если право реализуемо, уже нет стремления к максимуму. Le respect repose sur le droit, l'honneur repose sur la renommée. Достоинство основывается на праве, а честь основывается на реноме. L'honneur, le droit peut être exigé, l'honneur ne peut pas être exigé. Достоинство можно требовать, а чести требовать нельзя. Mais il peut être conquis. Но ее можно завоевать. Et il est conquis non pas comme ce que l'on doit aux autres, mais comme ce que l'on se doit à soi-même. И она завоевывается не как то, что мы должны другим, но как то, что мы должны самим себе. Rappelez-vous hier cette étrange et belle page de Thomas d'Aquin, où Thomas d'Aquin dit que Dieu se doit à lui-même de pardonner pour son honneur. Вспомните это странное место, которое мы цитировали вчера из Фомы Аквинского, где Фома говорит о том, что Бог должен прийти спасать человека, потому что он должен не этому человеку, но ради собственной чести. Использует это слово Фома. Le respect peut être exigé, l'honneur ne peut pas être exigé, mais il peut être conquis. Достоинство можно требовать, чести требовать нельзя, но ее можно завоевать. L'amour ne peut être ni conquis, ni exigé. Любовь нельзя ни требовать, ни завоевывать. Et l'amour, à la différence du respect qui fonde un devoir imparfait, fonde un devoir parfait, c'est-à-dire sans retour ni récompense. И любовь, в отличие от достоинства, которое утверждает несовершенную форму реализации прав, любовь всегда требует совершенства, поскольку не терпит никакой взятия взаймы, то есть она всегда бесплатна. Et à la différence du droit, l'amour place dans une dépendance absolue. И в отличие от права, любовь погружает нас в бесконечную зависимость. Bien sûr, il est prudent de mettre du droit entre des gens qui s'aiment. Конечно, можно установить критерии права между людьми, которые друг друга любят. Mais c'est seulement prudent, car le droit suppose que nous sommes potentiellement ennemis, ce que l'amour ne peut pas supposer. Но это значит, это является лишь формой перестраховки, потому что на самом деле отношения права можно установить и между людьми, которые друг друга ненавидят, чего любовь, конечно же, не признает.
Voilà la question posée aux démocraties libérales rationnelles quand elles s'approchent d'un modèle de reconnaissance juridique des prérogatives comme homme. Вот к чему приводят размышления о природе рационального либерального общества, которое предлагает признание достоинства в качестве оптимальной модели, базирующейся на силе права. Une aspiration à l'absolu reste dans le cœur de l'homme. В человеке все равно сохраняется стремление, желание великого. L'État qui a capté toutes les caractéristiques de la religion ne satisfera pas ses aspirations à l'absolu. И государство, которое постаралось перетянуть на себя всякие формы выражения религиозных смыслов, никогда не сможет удовлетворить потребности человека. L'absolu refoulé ressort sous des formes de violence sauvage. Откинув абсолют, мы тем самым обрекли себя на то, что человек начинает выражать себя в всяких диких и безжалостных формах. Maintenant, j'ai besoin de vos questions et de vos objectifs. Теперь я нуждаюсь в ваших вопросах и выражении критики. Жан-Ной зацепил очень большую область. Я не слышал предыдущих лекций, потому что мы только сегодня приехали. Есть очень большая проблема для всех постсоветских обществ, как в России, в Беларуси, в Украине. Для того, чтобы показать масштаб проблемы, нужно начинать очень издалека. Дело в том, что в XIX веке был поставлен под вопрос принцип чести. Дело в том, что честь, аристократические какие-то привилегии или качества на протяжении уже столетий наследовались. То есть человек не личным каким-то своим поступком получал вот это вот право называться честным человеком, а собственно он его получал по наследству. С другой стороны, в обществе поддерживалась подлость не аристократов. То есть есть такое как бы противопоставление в русском языке. Честный человек и подлый человек. Подлый человек — это, с одной стороны, человек, не имеющий каких-то принципов, или же это просто человек из народа. То есть человек из народа — это подлый человек. И от него требовать ничего нельзя. И его подлость подтверждается тем, что, например, барин может пороть своих слуг, да, и таким образом проверять, если кто-то готов своей жизнью заплатить за протест, значит он в кандалах поедет в Сибирь или будет запора до смерти. И вот этот вот как бы принцип чести поставлен под очень большой вопрос.
во многом вот те протестные настроения, которые вырастали в Российской империи, привели к Октябрьскому перевороту. И началось строительство нового общества. И там произошел следующий шаг, да, принципиальный. То есть принцип чести был поставлен под вопрос и, собственно, отвергнут. И следующим этапом был отвергнут принцип достоинства человеческого. Потому что достоинство это не только какие-то правовые, да, или же принцип взаимного уважения, да, вот, непосредственно в общении двух людей. Достоинство это во многом чего ты стоишь. Ответ на вопрос, чего ты стоишь. В самых разных смыслах. И для того, чтобы вот человека лишить этого достоинства, были уничтожены все принципиальные различия общественные. Уничтожались национальные, религиозные, сословные. И в этом было какое-то футуристическое устремление. Искреннее во многом. Было ожидание, что когда мы освободим человека от всех вот этих вот достоинств, мы получим нового, совершенного человека. И вот, собственно, человек лишился чести, и человек лишился достоинства. Вот. И оказалось, что мы встретились с чем-то совершенно новым и во многом аморфным. Естественно, это все некая схематизация всех процессов, безусловно. И вот это движение от советскости к чему-то другому в постсоветское время, да, во многом уход от того советского человека, да, который успел сформироваться за 70 лет. И сейчас очень специфическая ситуация. Пытается возрождаться церковь. Идет какая-то или реставрация, или формирование новых каких-то сословных групп. Идет какая-то попытка заговорить о новой чести. Вот. Но поскольку мы вот исходим из какой-то совершенно аморфной ситуации, все эти формы имеют практически все имеют гротескный вид. Мы возрождаем церковь, говорим о любви, и мы видим, что за 20 лет возрождения церкви это что-то новое. Мы не вернулись к той церкви, но это что-то новое, и в общем это достаточно страшное проявление. Например, возрождение чести, оно идет буквально в смысле завоевания новой чести. Да? Вот сейчас, скажем, вот, в России, это, я так понимаю, осознанно или неосознанно, это один из главных мотивов. Да? Мы должны завоевать кровью новую честь. Вот то, что мы посылаем своих детей на смерть там, и готовы, собственно, это делать, да, это нас утверждает в том, что у нас есть честь. Вот. А сословия, которые формируются, они формируются вообще совершенно тоже искусственно и
например, возвратилось казачество, да? То есть это все, ну, такие вот вещи придуманные, потому что они не имели этого основания. То есть, может быть, пройдет несколько десятков лет, да, и что-то как бы сформируется, да? Поэтому вопрос очень большой, то есть все вот эти как бы категории и достоинства, и честь, да, они изначально имеют очень большой смысл, да, но мы уже пытаясь это применять или каким-то образом к этому приближаться, да, мы этого не достигаем в своем опыте. Alors, ce que vous dites est très juste, c'est même mon problème. То, что вы говорите, это очень справедливо. По сути, это и моя проблема. Une fois que le vide est fait, comment le combler? Как только образовалась пустота, как с ней быть? Alors, c'est vrai qu'on assiste aussi bien chez vous que chez nous en Europe occidentale à ce que l'on pourrait appeler l'invention de la tradition. На самом деле и у вас, и у нас на Западе сейчас мы видим процессы, которые можно назвать придумыванием традиции. On réinvente des folklores qui sont instrumentalisés. Мы заново придумываем фольклоры, которые инструментализированы. Et qui représente effectivement une possibilité d'exploitation. И они представляют из себя средства для эксплуатации. Alors, quelles seront les solutions? Каковы решения, неизвестно. Certainement de reconstituer là où l'on est des appartenances, des fidélités, du tissu social en le faisant dans le rapport de l'homme à l'absolu. По сути, мы призваны к тому, чтобы в том месте, где мы находимся, заново утверждать формы принадлежности, формы верности, созидать социальную ткань, имея перед собой понимание соотнесенности человека с абсолютом. Je ne sais pas quelle forme ça peut prendre. Ça peut prendre la forme de l'Ishnia. Я не знаю, какие формы это может принимать, например, форму лишней. Mais sûrement pas la forme d'une reconstitution folklorique. Но точно не формы нового отстраивания фольклора. Ce qui est une tentation chez les croyants. А у верующих часто есть такое искушение. Retrouvons nos bonnes traditions. Вернемся к нашим добрым традициям. Qui est souvent du théâtre. Часто это оборачивается представлением. Et je crois que, aussi bien chez vous que chez nous, avec des histoires très différentes, c'est le même défi que les chrétiens ont à relever, c'est-à-dire faire comprendre une reconnaissance qui ne soit pas seulement juridique. Et c'est pour ça que j'ai parlé des 3 degrés, le droit, l'honneur, l'amour. И мне кажется, что во многом эта ситуация единая и для нас на Западе, и для вас, в том, что мы призваны отстраивать и утверждать это признание человека, основывающееся не только на категориях права. И поэтому важно различать эти разные меры: достоинство, честь, любовь. Я вам очень благодарна за то, что вы показали честь, новое качество по отношению к достоинству, иное. Потому что я привыкла воспринимать честь как что-то ущербное по отношению к достоинству. Для меня было привычно
изучил образ мышления, ну, в том числе основанный на каких-то научных поисках. Мне было привычно думать, что если какую-то свою ценность мне нужно завоевывать, то это не от Бога. И здесь мне интересно еще связать честь не только с борьбой, но и с творчеством, с самореализацией. С тем долженствованием человека самому себе, о котором вы говорили вчера. La vraie question. Закончу. В белорусском языке получилась интересная вещь. Понятия достоинства, честь, гордость и гордыня прекрасно выражаются одним словом. И для меня до конца еще не разрешен вопрос о том, как на философском уровне и на бытовом различать честь как творчество для себя и для Бога, да? И честь как соревнование с двойником, как следование сатане, желание другого, в общем, всем тем, о чем писал, например, Рене Жирар. Спасибо. Je savais que je parlais à des amis. Я знал, что обращаюсь к друзьям. C'est pour cela que j'ai pris le risque de réhabiliter imprudemment un mot discrédité, un mot rejeté. Поэтому я мог позволить себе постараться реабилитировать слово, которое мы привыкли отбрасывать. Parce que je crois que c'est trop facile de croire que l'on peut arracher du cœur de l'homme le sens du défi et, je dirais même, l'orgueil. Мне кажется, слишком просто считать, что мы можем искоренить из человеческого сердца желание или поиск вызова, и я не побоюсь даже сказать гордыни. Il y a un angélisme dangereux. Есть такой риск придуманной ангелизации. Et je pense qu'il faut reconnaître des racines légitimes de ce désir. Мне кажется, нужно постараться установить легитимные корни этого желания, которое у нас обитает. Peut-être, j'aurais dû remplacer, mais on peut travailler, j'aurais peut-être dû remplacer le mot honneur par le mot désir. Мы продолжаем работу. Возможно, мне следовало заменить слово честь словом желание. Я не знаю. Mais voyez, moi, ma question, c'est qu'est-ce qui manquait à ces terroristes? Qu'est-ce qui leur manquait? Мой вопрос, по сути, заключается в том, чего не хватало, в чем проявлялась нехватка, которой жили террористы. C'est des petits voyous. Это мелкие отброски общества, complètement ignorants, полностью неосведомленные, comme l'était sans doute la base du fascisme et du nazisme. Какой наверняка являлось социальное основание фашизма и нацизма. Et qui sont tout contents de trouver une grammaire simple. И которые счастливы от того, что им предложена простая грамматика. On les a privés de grammaire. Их лишили грамматику. La première grammaire qu'ils trouvent les enthousiasme. Первая грамматика, которая попадается им на глаза, их вдохновляет. Le premier texte qu'ils doivent apprendre par cœur les enthousiasme. Первый текст, который они должны из энтузиазма учить наизусть. Et ils y trouvent
leur honneur. Je veux bien changer le mot, mais il est pas mal. Они хватаются за него и ищут там какие-то отголоски чести. И, в принципе, можно заменить слово, но мне кажется, оно само по себе неплохое. On dit comment ils ne sont pas contents. Ils ont des allocations, il y a des jeux d'enfants dans les squares, ils devraient être contents. Говорят, как это они, чем они недовольны? Они получают пособие, у них есть игры для детей в их квартале, чего им еще может не хватать? Короткое замечание. Было бы очень интересно обсуждать место этики чести в обоих заветах, в Старом и в Новом Заветах. Потому что не совсем очевидно, как или каким образом этику чести поместить в контексте библейской этики. Это большой, не вопрос, не просто замечание. Может быть, мы будем обсуждать информально. Но вы понимаете проблематику. Est-ce qu'on peut tirer une politique de la Bible? Можно ли извлечь из Библии политику? Мне кажется, по поводу чина. Чести. Честа, да, честа. Если мы читаем в Библии, есть апостол Павел, который говорит, больше не существует греческий, ни варвара, мужчина, ни женщина, а потом иудей или грек. И он говорит, Христос это все на всех. И он не говорит только о социальной различии, но говорит о том, что имело ценности честа, личности. Но, тем не менее, сам Павел говорит, даете честь кому-то, тому принадлежит честь на авторитет. Даете поклонение тому, кому принадлежит поклонение. Мне кажется, что слово «честь» для христианина и найдет основу только в Христе. Но, тем не менее, мы должны честить или поклонить, уважать те, которые не знают Христа. Потому что это как путь, это как средство, чтобы показать им, что у него честь есть. Есть честь становиться сыновьями Бога. Vous avez raison. Au bout du compte, le seul honneur d'un homme est dans l'amour de Dieu. Вы правы. В конечном итоге главная честь человека заключена в любови Божьей. C'est pour ça que j'ai terminé ma dialectique par l'amour. Поэтому я закончил свою диалектику любовью. Cet amour relativise l'ordre social, mais il ne l'abolit pas. Эта любовь релятивизирует, то есть вводит отношения в человеческие Relativise l'ordre social. Социальный порядок, но не уничтожает его, не отменяет. Une autre parole de saint Paul, c'est tout pouvoir vient de Dieu, omnis potestas ad Deo. Другие слова Павла: всякая власть от Бога.
Cette formule est détestée des politiques Политики ненавидят эту, parce qu'elle relativise leur fonction. потому что она делает их функции относительными. C'est pour ça que l'histoire de l'État moderne, c'est la captation du sacré par l'État. Поэтому история современного модерного государства – это попытка заключить в себя функции религии. Rendre honneur à celui à qui on doit honneur, comme vous le disiez, c'est à la fois raisonnable et relatif. Воздавать по чести тому, кому мы должны, это одновременно и оправданно, и разумно, и относительно. C'est ce que disait Pascal. Qui d'entre nous passera le premier à la porte? Il a des dentelles, je n'en ai pas. Cela est clair. Паскаль говорил, кто из нас двоих первый выйдет в дверь? У него есть кружева, у меня нету, значит очевидно, кто первый выйдет. Et Pascal dit, encore une belle citation de Pascal, qui intéressera Marguerite, mais qui la connaît mieux que moi. Еще одна цитата красивая из Паскаля, которая заинтересует Маргарит. Она ее, правда, знает лучше меня самого. Il parle des enfants de Port-Royal. Et il dit, on a refusé aux enfants de Port-Royal les récompenses et les punitions. Он говорит о учениках Пор-Рояль и говорит, что мы этим ученикам отказали как в вознаграждениях, так и в наказаниях. Et ils sont devenus paresseux. И они стали ленивые. Ленивые. Et donc, là, on peut, l'exemple de la récompense est un exemple qui peut être dérisoire, mais qui est un bon exemple. On ne peut pas priver un enfant de l'alternative, de la récompense et de la punition. Le problème, c'est de relativiser cette récompense, mais non pas de l'abolir. И это неплохой пример относительно ребенка. Кажется ошибкой лишать его этого отношения награды и наказания. Просто нужно помнить, что награды и наказания остаются относительными. Но делать их относительными не значит их уничтожать. Il faut quand même ajouter que dans les enfants de Port-Royal, il y avait Jean Racine. Но все-таки стоит упомянуть о том, что среди детей Пор-Рояля был Жан Рассин. Так что не все было так ужасно. Спасибо.